Мы с содроганием ждали, что эта война начнется. Виноват я, виноват ты. Я знаю конкретно в чем. Ты в цеху, иди работай в свой цех. Ни одна живая душа на земле не имеет права открыть свой ебаник и выдать мне какой-то упрек. Вот как чайка над океаном, я свободен. Скажи, а если окажется, что вот твои песни, написанные в военный год, окажутся не востребованными после окончания войны?